Чем моложе, тем менее смерти боишься, потому что силен, потому что здоров. И из дома опять убежать норовишь все под зеленый с поющими птицами кров, и опасность манит нездоровым азартом, испытанием нервов, авось не помру. Я сижу и считаю таблетки на завтра с бестересной партнершей, кончая игру. Для чего был азарт этот в юности нужен, когда в ряске бездонной тонула нога? Для чего я дразнил разъяренного мужа, вынимавшего пьяной рукой наган? Для чего под волною, что ломало надстройки, закреплял какую-то шлюпку, дурак? Я сижу у стола, пожилой и нестойкий, и по уступке свиньи пойму я никак, сколько лет еще будет испуг этот длиться на моем недалеком и зыбком пути. И смеются на снимках веселые лица тех друзей, что не дожили до 30.